В Іспанії діти і не тільки отримують подарунки не в різдвяну ніч і не в новорічну, а 6 січня в день трьох царів, тих самих, що принесли дари Ісусу. А напередодні по вулицях міст проходить Кавальгата Рейс – святковий парад з давньоримськими воїнами і царями в каретах, які роздають багато багато цукерок. Дивіться, як це відбувалося в Астурії, в местечку М'єрес. А маши вон своим дружбанам. Смотри, я Крутяк. Я хочу. Ну супер. О, смотри, вон овечки. Супер! Супер, Ритошка тут. От... <laughs> <laughs> вон еще конфеты есть. <laughs> <laughs> Тимоха. Еще конфетки вон, еще конфетки. <laughs> Так, Тимофея все знают, что у нас местная знаменитость. Так, ты смотри, Тимохи прямо в руки несет. О, а вот смотри, какой Папа Ноэль или кто это такой? Главный царь. I'm not gonna do it. еще да, их много но это не дед мороз это короли которые цари а называется праздник трех королей а собаки, собаки. это уже без королей. Так. <laughs> ну, вот, спасибо, да. Так, а вот смотри, какие рыцари на колесницах, Тимоха. Это древние римляне. Знаешь, Тимоха, кто? Древние римские легионеры. уже замыкает шествие. Скорая помощь. Но вдруг кому-то поплохеет. Съест слишком много карамелек. О, они тоже. Скорая помощь тоже кидает конфеты. Я видела.